Сулейман покорил Белград, сумев сделать то, что когда-то не удалось его великому предку, действительно Фатиху, султану Мехмеду хану. Подрыв обороны этой самой цитадели, приведшей к завоеванию османами города, был результатом еще и внутренних противоречий. Хотя командование находилось в руках венгров, конечно же, а значительную часть гарнизона составляли православные сербские наемники. Вот по мере затягивания осады и сокращения числа венгров, между ними и сербами начали возникать ссоры. В конечном итоге, после разрушения Большой башни, именно сербы заставили своих венгерских господ сдать город 28 августа. Судьба этих самых сербов, надо сказать, сложилась интересно. Вот те из вас, кто бывал в Стамбуле, наверняка знают, что на одном из берегов Босфорского пролива есть знаменитый Белградский лес. А почему этот лес называется именно так, Белградским лесом? Сербы были переселены по приказу Сулеймана Великолепного в окрестности Константинополя, где им выделили землю, и они основали свое поселение, которое было названо Белградом и называется так по сей день. Вот такая, друзья мои, история Белградского леса.